Еще не скоро. Вдоль дороги по тропинке до того столба. Надо ведь еще дойти до туда, этот длинный путь еще прожить. Может ведь еще случится чудо, где-то я читала. Может быть, жить, потом не жить. Что это значит? Видеть день, потом не видеть дня. Это как? Зачем старуха плачет? Кто ее обидел? Жаль меня? Почему и жаль меня? Не будет ни земли, ни боли, слова «жить». Будет свет и снег. И эти люди. Будет все как есть. Но может быть, если мимо виселицы прямо все идти к востоку, там Москва. Если очень громко крикнуть «Мама!» Люди смотрят. Есть еще слова. Граждане, не стойте, не смотрите. Я живая, голос мой звучит. Убивайте их, травите, жгите. Я умру, но правда победит. Родина! Слова звучат, как будто это вовсе не в последний раз. Всех не перевешать. Много нас, миллионы нас. Еще секунда, и удар наотмашь между глаз. Лучше бы скорей. Пускай уж сразу, чтобы больше не коснулся враг. И уже без всякого приказа делает она последний шаг. Смело поднимаешься сама ты, шаг на ящик, к смерти и вперед. Вокруг тебя немецкие солдаты, русская деревня, твой народ. Вот оно, морозно, снежно, мглисто, розовые дымы, блеск дорог. Родина! Тупой сапог фашиста выбивает ящик из-под ног.